Друзья, всем привет! Сегодня я расскажу вам, какие вещи вам обязательно нужно носить с собой на рыбалку в Германии. Итак, первое – это подсак, потому что рыбу можно вываживать лишь с помощью подсака, неважно какого она размера. Второе – это рулетка, чтобы замерить размер. Затем вам нужно что-то, чтобы оглушить рыбу, будь то скалка, молоток или палка. Потом вам нужен нож, чтобы зарезать рыбу после оглушения, весы, чтобы взвешать, и авторучка. Для чего она нужна, я вам расскажу в следующем видео. Всем спасибо за внимание, всем пока, мощных вам уловов!